Есть один секрет, из-за которого уборка у меня начала занимать в 2 раза меньше времени. Я вообще перестала контактировать с грязной водой. Я серьезно, после уборки я не стою над ванной, не полоскаю грязные тряпки, я не выжимаю их руками. Эта вся грязная вода остается внутри контейнера. А полы после этой штуки выглядят так, как будто их только что помыл клинер. Самое приятное, что волосы не наматываются на этот пылесос. Если у вас длинные волосы или дома есть животные, вы поймете, насколько это кайфово. Чистится он за пару движений буквально. Не говорю, что всем нужен именно такой пылесос, но если вы давно хотели попробовать, можете просто присмотреться, вдруг вам тоже зайдет, поэтому артикул на свой я оставляю в описании.